Хиллеры – народные целители, утверждающие, что способны проводить операции голыми руками, без использования медицинских инструментов. Очередное секретное досье попытается раскрыть нам их тайны. Здравствуйте, мои хорошие! Впервые о филиппинских экстрасенсорных хирургах мировая общественность заговорила во второй половине 20 века. Можно сказать, что их неожиданное появление произвело эффект взорвавшейся бомбы. И по сей день, спустя уже более чем полвека, не затихают споры о том, кем же на самом деле являются эти люди. Умелыми шарлатанами, которые кощунственно зарабатывают на человеческих недугах, последователями древнейшей и давно позабытой науки и религии, или просто одаренными врачевателями, познавшими таинственные силы природы. На территории России и всего постсоветского пространства филиппинские экстрасенсы с легкой руки журналистов получили широкую известность в начале 90-х годов. Именно благодаря журналистам у нас это направление экстрасенсорики приобрело название хиллерство, а ее последователи стали именоваться хиллерами. В основе всех споров, разворачивающихся вокруг хиллеров, лежит довольно зрелищное действо, именуемое хирургией рук. Как говорят сами целители, они способны проводить хирургические операции, используя в качестве скальпеля собственные руки. Наблюдая со стороны за ходом так называемой операции, можно увидеть, как руки хиллера будто проникают внутрь человека, на коже образуются лужицы крови, а в следующий момент на поверхность начинают извлекаться бесформенные куски плоти. Обычно вся процедура длится не более нескольких минут, и по ее завершении у пациента не остается никаких ран или шрамов. Сам больной, за исключением чувства давления и легкого покалывания, не ощущает никакой болезненности в месте вмешательства целителя. Справедливости ради стоит отметить, что не все хиллеры занимаются операциями. Условно, представителей данного направления целительства можно разделить на 5 групп. Хиллеры, использующие в своей работе массаж и воздействие на биологически активные точки. Хиллеры, практикующие лечение травами. Хиллеры, применяющие с терапевтической целью молитвы и медитацию. Хиллеры, работа которых очень напоминает знакомых нам по телевизионным передачам экстрасенсов. И, наконец, психиллеры, практикующие хирургию рук. Доподлинно неизвестно, откуда на Филиппинах появилось хиллерство. Вероятнее всего, в основе данного вида целительства лежит сразу несколько факторов. Во-первых, филиппинцы довольно долго жили обособленно от остального мира, и только лишь в 1521 году, после посещения острова испанцами во главе с Фернандо Магелланом, к ним начала проникать европейская цивилизация. По этой причине даже в 21 веке коренные жители не потеряли самобытность культуры и до сих пор верят в многочисленных духов, населяющих окружающий мир. Во-вторых, многие филиппинцы уверены, что их предками являются древние лемурианцы, а сам остров Филиппины – это осколок таинственного континента Лемурия, затонувшего десятки тысяч лет назад. По древним легендам, лемурианцы были высокоразвитым народом, научившимся генерировать и управлять психической энергией. А по словам самих хиллеров, им удалось частично сохранить знания своих великих предков, и теперь они успешно пользуются ими в своих практиках. В настоящее время среди приверженцев хиллерства существует множество теорий, от наивных до якобы научных, пытающихся объяснить чудеса, творимые целителями. Одни утверждают, что во время операции хиллер, впадая в транс, проникает в параллельное измерение, перенося туда вместе с собой оперируемый участок тела пациента. Другие настаивают на версии, по которой хиллеры обладают особой энергией, которая помогает найти больной участок в теле, отделить его от здоровых тканей и поднять на поверхность. Английский ученый Гарольд Шерман считает, что хиллерам удается проникнуть внутрь тела человека голыми руками благодаря способности придавать клеткам положительный и отрицательный заряд. А вот как объясняет свои способности один из наиболее популярных филиппинских хиллеров – Алекс Арбито.
По его словам, в момент операции происходит насыщение операционного поля особой энергией, которая и раздвигает ткани. А пальцы Хиллера, насыщенные все той же таинственной энергией, автоматически стерилизуются и очень легко проходят сквозь кожу, не затрагивая при этом нервных окончаний. Что касается традиционной науки, и в особенности медицины, то с ее точки зрения хиллерство представляет из себя не что иное, как мошенничество, позволяющее с помощью банальной ловкости рук зарабатывать на людском горе. А возможные минимальные положительные эффекты от подобного псевдолечения являются аналогичным действию плацебо. В Соединенных Штатах Америки еще с 1975 года хиллерство официально признано медицинским мошенничеством, представляющим прямую опасность здоровью и жизни человека из-за возможной задержки начала квалифицированной медицинской помощи. В 1990 году, проведя ряд исследований, касающихся эффективности лечения филиппинских экстрасенсов, Американское противораковое общество констатировало, что не найдено доказательств какого бы то ни было положительного влияния операций хиллеров на ход болезни. В России, несмотря на бешеную популярность хиллеров в 90-х годах и периодические визиты филиппинских экстрасенсов с лечебными практиками к нам в страну, никаких официальных исследований данного направления целительства не проводилось. Существуют лишь разрозненные публикации единичных медицинских энтузиастов, которые на своем личном опыте и опыте своих пациентов пытались выяснить, что же в действительности представляет из себя хиллерство. В частности, мне однажды попалась на глаза статья профессора Гершановича, руководившего отделом терапевтической онкологии и неонкологии имени профессора Петрова, который в 1978 году сам побывал на приеме у филиппинского целителя. А ради эксперимента Гершанович решился на удаление варикозного узла и небольшой доброкачественной опухоли над левым глазом. Однако после манипуляций Хиллера указанные образования не только не были удалены, но и воспалились до такой степени, что профессору потребовалось экстренное возвращение на родину, где он был успешно прооперирован советскими врачами. Заключающая фраза Гершановича, описывающего поставленный над собой эксперимент, звучала так: «После всего увиденного могу дать присягу. Хирургии не было, был искусный фокус». Широкий резонанс получила статья, напечатанная 18 декабря 1998 года в газете «Комсомольская правда». В ней автор Светлана Кузина подробно рассказывает о своей поездке вместе с группой онкологических больных на Филиппины к известному хиллеру доктору Лабо, в ходе которой все участники группы перенесли так называемую операцию голыми руками. К большому сожалению, по возвращении на родину, так и не получив профессиональной медицинской помощи, половина группы скончалась. Что примечательно, сам доктор Лабо был задержан правоохранительными органами в России, куда он приехал оперировать. Опухоль, вынутая Лабо из головы мальчика, которого он оперировал непосредственно перед арестом, оказалась частью тела быка. Ну и, естественно, говоря об экстрасенсах, мы не могли не упомянуть о всемирно известном иллюзионисте Джеймсе Рэнди и о его фонде, который гарантирует награду в $1 миллион в случае официального публичного подтверждения экстрасенсорных способностей. А Рэнди, вслед за традиционной наукой, также окрестил хирургию хиллеров мошенничеством. Видео, в котором иллюзионист показательно разоблачает хиллеров, легко можно найти на просторах всемирной паутины. Как говорит Рэнди, хиллерство представляет из себя всего лишь фокус, сотворенный с помощью ловкости рук, и никакого вмешательства во внутренние органы человека адепты данного направления целительства не производят. А подводя итог сегодняшнего разговора, скажу, что однозначно ко всем хиллерам не стоит клеить ярлык мошенника. Не исключено, что те из них, кто исповедует лечение травами, действительно приносит облегчение своим пациентам. Мало того, ни в коем случае нельзя исключать и пресловутый психологический фактор эффект плацебо. Но все же, желающим рискнуть своим здоровьем и отдаться в руки филиппинских врачевателей, стоит задуматься.
Как бы не был распространен миф о бескорыстности и бедности хиллеров, практически у каждого из них есть во владении роскошные особняки, дорогие машины и немалый штат прислуги. А стоимость сеанса, без учета дороги и проживания, вполне может превысить 2000 американских долларов. Не болейте, ставьте лайки, подписывайтесь на группу ВКонтакте, подписывайтесь на канал. Здоровья вам!